Ну, не быть независимым, мне а, ну, никого не утруждать, то есть, ну, то есть со мной не должны, не должны ходить там, мои друзья, если мне куда-то надо, моя мама, там, мои родители, мои родственники, для того, чтобы меня каждый день сопровождать, куда мне хочется. А, так как я работаю на Fashion Week, то есть мы постоянно встречаемся, то есть они видят, что девочки работают на колясках а, а, гостевыми администраторами, а, и мне стало просто интересно, как она будет преодолевать все эти, ну, я-то знаю как это ну, а вот мне просто интересно, как человек, который не, ну, не, не катается на коляске, ну там даже, ну не, не дай бог, то есть это, а, ну вот на самом деле это очень сложно, когда ты ну, не владеешь, допустим, какой-то техникой, свободно переехать, препятствовать, ну, з цього бордюра заїхати на нього, то сітен є та очі сложно. Ми будемо їхати від КМДА до золотих воріт. Будемо намагатися заїхати в такі місця, куди в принципі люди заходять щодня і навіть не замишляться над тим, що туди комусь може бути складно потрапити. Коли бачите, людей, часто і справа. Місто очевидно настільки не От як мені зараз перейти в дорогу, якщо б я захотіла? Просто гірка на якій можна купитися, якщо ти хочеш гарантовано дивитися, з в гірку. а вам могло б тобі в Москві Люди, які на візочках, зазвичай да, мають такий потужний торс і плечі. В цій машині тип-тіпу джип прикрутувався рівно там, де мені треба ну, і ось, Слава Богу, в мене є друзі, який мені можуть є, Це в принципі і здоров'я людині не легко перебігти за ці лічені супруги. А людині на візку треба встигнути щось з'їхати акуратно. І ось я поспішала, просто мене занесло, я вдарилася в цю штуку. З елементарним е переходом дороги, тому що навіть в тих випадках, коли з одного боку було забетоновано, ну, бо був якийсь спуск передбачений, то я не знаю, яким місцем думала людина, яка проєктувала ці тротуари, як вона собі уявляла, що люди мусять переходити на інший бік дороги. дуже довго Щоб так более-менее свободно передвигаться. А им придется, наверное, пройти курсы активной реабилитации, <соединение> <соединение> умение управлять коляской для того, чтобы понимать, как можно преодолевать там бордюры, съезды, пандусы, которые не соответствуют нормам. Чемпионка мира по карате, но она по версии БКФ, а я по версии Шитакан. Буквально вот недавно, 3-4 октября, был турнир в Хорватии. Сейчас мы Готовимся на первый чемпионат Европы по адаптированным боевым искусствам для людей с инвалидностью, который будет проходить в Испании в Сан-Себастьяне. Интересно, ты подвижен, ты Раз, ну, так... постоянно, ты когда тренируешься, ты делаешь там блоки, удары, то есть там и все остальное, ты, ты ну, крутишься, то есть твое дело, ты поднимаешь свое здоровье. Если уже так рассуждать, ты можешь тренироваться в любом месте. То есть ну, наделки мано или же в спортивном костюме куда-то вышел там, и тренируйся, там, допустим, там дома. Ну, в идеале, конечно, спортзал, татами. Так, и... давайте тут проедем стимулирую там к чему-то, то есть э, себя все-таки полноценным человеком, э, не обращая внимания, что кто-то ходит, кто-то ездит. То есть, ну, этой грани не должно как бы быть. Ты туда поедешь, не объедешь, и туда там, тебе надо где-то э, переезжать. И везде начинаются вот эти вот проблемы, непонятные к, э, зачем, кому. Э, Сделайте просто светофор. Но неужели это так трудно? Тем более, вот он есть, да? поставьте вот здесь кнопку, все. Не надо, ну, чтобы он горел постоянно. Зачем? Пусть ездит. Я подъехала, нажала, люди остановились, я проехала, все, всем комфортно.